Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня у нас распаковка вот такой штуки. Это беспроводной, вернее адаптер, Wi-Fi адаптер. Возникла необходимость в нем, потому что хочется сделать мультимедийный центр на базе ПК под управлением Linux и подключить к телевизору, а для этого у системного блока должен быть какой-то интерфейс связи с беспроводной сетью. Обычный Wi-Fi адаптер 150 мегабит в секунду поддерживает сеть. Nano USB адаптер, Nano дизайн. Ну, на самом деле, самый обычный USB дизайн. Любой принимающий радиосигнал адаптер выглядит так. USB 2.0. Что еще здесь можно сказать? Поддержка Windows 10.8.7 XP Vista и Linux. В том числе и еще поддерживает macOS, то есть от версии 10.6. Модель TLWN725N. Стоимость у него самая минимальная. Насколько я помню, где-то 450 рублей в Ситилинке. Что здесь можно еще увидеть? Ну, здесь рекламные надписи. Вот. Я так понимаю, что они выпускаются в разных видах. Nano дизайн и такой вот USB вариант 65 миллиметров. На русском написано, что это Wi-Fi USB адаптер до 150 мегабит в секунду на частоте 2,4 ГГц. Вот. Ну, для домашней Wi-Fi сети более чем подходит. Давайте будем его распаковывать, посмотрим, что внутри. Канцелярского ножа у меня нет, атрибута любого крутого блогера, поэтому вот такой нож из Икеи используем. Ну, коробочка добротная. Что уж там внутри, я не знаю. Если сам адаптер уже мы видим, зачем было такое делать коробку, совершенно непонятно. Давайте аккуратненько достанем наш адаптер. Вот, собственно, наш адаптер. Здесь пластиковая вставка, и он сзади крепится к этой пластиковой вставке на липучке такой. Оригинально. Мы ее снимаем, она мне нужна. И сейчас извлечем адаптер сам, посмотрим. Ну, достаточно стандартная конфигурация у него. TP-Link. В общем, будем подключать. Сделано в Китае. Вот такой адаптер. Давайте посмотрим, что еще нам предлагают в комплекте с этой замечательной вещью. Картонная коробочка и Quick Installation Guide. Собственно говоря, ну, for Windows, for Mac разные. Совершенно разные, видимо, этапы. Итак, подключение к компьютеру вставьте в USB порт вашего компьютера. Вот. Если вы используете XP или Vista, пожалуйста, нужно будет новый Hardware Wizard иметь. Здесь написано, как это все инсталируется. То есть есть в комплекте утилита. То есть для Windows есть инструкция и для Mac OS X. А вот в нашем случае, в случае Ubuntu, мы будем с вами этот ролик еще продолжать. Посмотрим, что
что получится, как его подключить к Ubuntu. Видимо, без интернета мы не обойдемся. И вот компакт-диск. Компакт-диск TP-линковский, фирменный. Здесь, видимо, записаны утилиты. Возможно, и каталог какой-то определенный продукции. То есть TP-Link пишет для беспроводных продуктов. То есть TP-Link пишет для беспроводных продуктов. Здесь, видимо, есть все драйверы для беспроводных продуктов компании TP-Link. Вот такой адаптер. Мы с вами его будем подключать, когда начнем установку Ubuntu, и посмотрим, как он будет работать. Спасибо за внимание.